Всем привет! Мы едем на квартиру. Сейчас зайдем в Кастораму. Кое-что подкупим, прикупим. Дождик вот пошел. Вот наша Касторама любимая. Сегодня выходной. Столько машин. Народу полно. Смотрим штукатурку. Выравнивающий пол. Так, вот кирпичи. Кухню одну стену, наверное, выложим. Скорее всего, белым. Сейчас посмотрим. Слушай, 310 это что у нас? Это пол квадратного метра, да? 0,5. Ну, это упаковка. Потому что в упаковке 0,5. 0,5. То есть это цена упаковки. Ага, вот эта упаковочка вот такая малюсенькая. Полметра квадрат. А, ну там их вот много, да, лежит. Вот, думаем, цвет какой выбрать. Я сегодня хочу выровнять стену. Заштукатурить, выровнять. И потом вот такие кирпичики будем клеить. Вот они разного цвета есть в Кастораме. А этот, видишь, вот такой. Ну, более такая форма. Свободная, не как там кирпичи. Плитка. Смотрится, конечно, как этот, как его забыла. Как что она смотрится? Как паркет. Забыла слово. Прикольненько. Даже не отличишь от деревяшек. А на самом деле это гранит. Так, зашли в ряд. Смотрим плитку для ванной. Тут уже оформленная стена с полом вместе. Сейчас будем смотреть, выбирать. Что-то серенькое хочется. Она там в 2, видимо, лежит. Ну тут она совсем маленькая, сантиметров 8. Там она в 2, значит, лежит. А, ну да, наверное. Красивый вот это мелкий рисунок на плиточке. С такой фарбой. С мелкой? Ну, она там вообще красивая, но она очень дорогая. Даже вот это стоит. Это отдельно. Ну, ты нашел? Нет. Вот это 8 сантиметров. Что? Вот эта вставочка. Где написано? А мы уже померили сантиметров. А там, видимо, в 2 слоя лежит. Или, может, в 1,5 слоя. Она разрезается. Это наш дворик. Мы приехали. Вот такой асфальт у нас. Сегодня выходной. Мест много парковочных. Все, наверное, на дачах. Вот так. Домик сделали, козырьки сделали, домофоны поменяли. Вот зашла я, дверь. Тут проем выломали полностью до самого верха.
Все, мальчики это все вывезли. Двери, косяки. Это ванная комната. Тут был туалет и ванная. Сынок стену сломал. Все вывезли. Вот такое общее помещение получилось. С выходом в кухню. Этот проем, вот этот будет зашиваться. Его тут не будет. Так, вот выход в кухню. Выдолбал вчера сынок нишу под подоконником. Что у нас там на улице? На улице красота. Березка. Вот такой вид. Так, что нам тут газовики переварили трубы. Этот мы уберем потом. Мы купили маленький, аккуратненький. Счетчики вот нам поставили новые. Все подвели, краны поставили. Все сделали. Это кухонька. Так, сейчас в комнату сходим. Сегодня мы будем, я буду вот тут штукатурить вот эту стену, выравнивать. Эта стена у нас будет, скорее всего, облицована белым кирпичом декоративным. Хотим так, пока думаем. Так, эта стена зашивается шумоизоляцией. Там у нас соседи шумные немножко. Решили мы вот так украсть 5 сантиметров, но немножко избавиться от их ора. Такой объем работ. Фанера куплена на пол. А гипсокартон купили, сынок? А, вот гипсокартон, я не вижу. Вот гипсокартон, это будет стена зашиваться, с которой шумоизоляцией. Все, на пол взяли фанеру. Линолеум сегодня опять смотрели в Костораме. Что-то нет именно того оттенка, который нам нужен. Уже подумываем над ламинатом, потому что ламинат сейчас по акции и очень большой выбор цветов. Не знаю, что будем делать. Хотели линолеум, но пока посмотрим. Тут проводка разведена. Тут штробы. Муж побежал в магазин воды купить. И пропал. Какое-то деревце цветет белыми цветочками. Вот так. Зелено, свежо. Дождик, когда капает, прям свежий воздух такой. Все, будем работать. Потом покажу, что получилось. Хотели эту стену штукатурить, но задели, а немножко тут у нас падает. Вот такие вот карманы. Решили с сыном все это отдолбить. Можно штукатурить, грунтовать и штукатурить. Не можем снять кондиционер. Он такой на жесткой сцепке. Никак. Видимо, будем вокруг него все делать. Вот тут крепко держите, да? А местами прям подсунешь шпатель, и оно все кусками падает. Вот стену мы очистили от штукатурки. Я ее загрунтовала. Теперь она просохнет и можно будет штукатурить. Тут насечки разные, чтобы лучше штукатурка держалась.
Тут Ну, короче, тоже такой. грунтовкой Вот середина, обработали. Здесь на слабе есть. Все, закончили стену мужчины. Я ее загрунтовала. На улице уже ночь. Мы домой собрались. Вот тут вату доложили. Все сделали. Ну и все стены, которые мы очистили, я тоже загрунтовала. Все, поехали домой. Шуметь уже нельзя, поздно. Всем пока-пока.